The next section we're going to cover is concerning the lame man. Так, следующий раздел, который мы поговорим, он касается человека, который был хромой. In chapter 14. Verse 14. Мы в стихе 14, 4 главе Деяний. Must be getting a bit tired. Moreover, since they could see the man who had been healed standing right there beside them, there was nothing they could say to discredit the healing. И то, что они видели исцеленного человека, то не было ничего, что могло бы дискредитировать это чудо исцеления. Now, okay, I think if he hadn't been there, they would have tried to somehow get out of the situation that way. Если бы этого человека не находилось там, то я думаю, что принашлись бы какие-то отговорки. Okay, the emphasis is that the healed man was standing. Отговорки того, что чудо не произошло, но здесь подчеркивается, что видя же исцеленного человека, то есть то, что он находился там. He was doing something that was well known that he couldn't do before. И он делал то, что все знали, что он раньше не мог делать. То есть, so the evidence was undeniable. Поэтому очевидности факта чуда было неопровержимо. Because he'd been there so long. И из-за того, что он был там, Remember earlier on we saw that it said that he'd been there 40 years. Долгое время он уже просил у храма. Помните, там было сказано, что он был 40 лет хромой. The members of the Sanhedrin could not have seen him at the temple at some time or another. It's not possible that the members of the Sanhedrin could not have seen him at some time or other at the temple. It was not possible. Было и поэтому было невозможно, чтобы члены Синедриона его бы не увидели. То есть они в любом случае его видели. So obviously they had a really big problem here. Поэтому у них была большая проблема здесь. There was only one possible solution. И поэтому приходилось принять одно только решение. That indeed he'd been healed through the power of Yeshua. Что он по-настоящему был исцелен через силу Иешуа. And therefore Yeshua was the Messiah. И поэтому Иешуа был Мессией. But the leaders refused to reach that conclusion. Но лидеры отказались принять этот вывод. Okay, it's like me, people today, that you can present them with all the evidence you like and they will still say it's not possible. У нас тоже есть такие люди в мире сейчас, что ты предоставишь им все доказательства, свидетельства, и они все равно скажут, это невозможно. Okay, there are many scientists today who still proclaim the evolution theory even if they don't believe it anymore. Есть много ученых, которые все равно будут доказывать теорию эволюции, даже если они сами в нее не верят. Yeah. Basically, because the only other conclusion is creation, and creation means God. They don't believe in God, they don't want God, so it's not possible. И в основном это происходит из-за того, что если не эволюция, то другим единственным решением это сотворение. А если сотворение, то Бог. Они не верят в Бога, и поэтому вот так вот происходит. Okay, so, yes, come in humbly. It's like a dog who comes home with a tail between his legs, you know. If you want. Собачка, которая приходит домой, и у нее телепается хвост стоит. Надо было микрофон переводить. Okay. The Greek tense here implies that they kept on having nothing to say. И что мы видим здесь, что им нечего было ответить. Yeah, they run out of things to argue. Yeah. Все уже кончились аргументы. Okay, verses 15 and 16, we have the private council of the Sanhedrin. В 15-16 стихе мы видим, мы имеем свое закрытое совещание, да, Синедрион.
Yeah. It says, so they told them to go into another room or step away while they discussed the matter privately. То есть попросили удалиться всех, кто не находился в числе закрытого совещания. Они обсуждали вопрос, что же им делать дальше. Yeah. What can we say to these men? They asked each other. И они спрашивали друг друга, что же нам ответить этим людям? Why anyone in Jerusalem can see that a remarkable miracle has come about through them? We can't deny that. Говоря, что нам делать с этими людьми, потому что всем известно, что сделано явное чудо, и мы не можем этого опровергнуть. И после того, что, как они уже убедились в том, что эти два апостола, они были с Иешуа, и уже убедились в том, что этот хромой человек, он ходит, решили провести именно свое совещание, чтобы они могли прийти к какому-то решению и этого не слышали от него совещания апостола. So now they began to think, okay, guys, how can we get out of this? Ну вот, ребята, как нам из этого выбраться? What can we do? Что же нам делать? They were in a very difficult situation. Они были в очень затруднительном положении. Now, how Luke obtained the information about what they spoke in that council, I don't know. Каким образом Лука получил информацию о том, о чем говорилось на этом закрытом совещании, я не знаю. It's possible, возможно, that someone from that council later became a believer in Yeshua. Что кто-то из этого синедриона, из этого совещания, позже уверовал в Иешуа, и пересказал Луке, что именно там происходило. But we do see in verse 16, но в 16 стихе мы видим, that it says they made a clear admission of the fact that a miracle had been done. Мы видим то, что они четко осознавали, давали себе отчет в том, что было сделано явное чудо. But because they couldn't admit that it was through Yeshua the Messiah, they had to find some other solution. Но из-за того, что они не могли признать, что это именно сила Иешуа сделала, им приходилось искать какое-то другое решение. Okay. Not only did they know it, of course. Конечно же, не только они знали об but этом. Иерусалим knew it. Но весь Иерусалим уже к этому This was a very public miracle, okay? Это знал. Это было очень пресечённое чудо. Happened at the temple. Которое произошло в храме. There were thousands of people there. Были тысячи людей там. Yeah. How many? I don't know. И сколько точно, я не знаю. But it says 6,000 of the thousands that were there became believers. Но там сказано, что 6,000 из тысяч, которые были там, стали верующими. Now, can you imagine all of those 6,000 men, it talks only about the men, they all go home. Можете себе представить 6,000 мужчин, и все они идут домой, and they call their neighbors, и зовут своих соседей, Joseph, Яков, come here. Идите сюда. You should have been in the temple today. Вам нужно было быть в храме сегодня. You would have seen something outstanding. Вы бы увидели что-то особенное. Вы бы увидели что-то удивительное. These people would have been excited. Эти люди бы, они пришли бы в восторг. If you saw somebody get up from a wheelchair, wouldn't you be excited? Послушайте, если бы вы увидели, что кто-то встал из коляски инвалидной, wouldn't you call your mother, your grandmother, your aunt, your uncle, your niece, your nephew, your... Не пришли бы ли вы в восторг? Вы бы, наверное, позвали свою тетю, своих родственников, бабушку, дедушку. Всех бы позвали из семьи и сказали, вам бы сегодня нужно было бы в церкви. Вам бы нужно было бы быть сегодня в церкви. Вы бы увидели что-то? It's not worth telling them about it.
вот, наверное, не подумали, что не стоит своим родственникам об этом говорить. I don't think so. I hope so. Я надеюсь, что вы пришли в восторг и всем бы рассказали. So, the news will spread very quickly. Новости распространились очень быстро. Mm-hmm. And that's why the Sanhedrin had a much bigger problem. И поэтому у Синедриона была какая-то огромная проблема. They couldn't contain this. Они могли справиться с этим, потому что такого не происходило. And they couldn't punish the men either, which is what they wanted to do. И они также не имели основания для того, чтобы наказать этих людей, хотя им хотелось наказать, но не могли. Remember, these guys were really annoyed. Помните, что эти ребята, они действительно им насаждали. This was something they didn't want. Это было что-то, что они не хотели, чтобы... But no law had been broken. Они не хотели, чтобы об этом говорили, но при всем этом ни один закон не был нарушен. So what was their decision? Каким же было их решение? 17 and 18. Читаем 17-18 стих. But to prevent it from spreading any further among the people, warn them not to speak anymore to anyone in this name. Но чтобы больше не разглашалось это в народе, они запретили им, чтобы не говорили об имени этом никому из людей. That was their decision. Это было их решение. Okay. Put it in the bucket and put a lid on it. Закрыть все в ведро и замотать крышкой. That's what many people try and do. Многие люди пытаются. And so they call them in and order them under no circumstances to speak or teach in that name of Yeshua. Поэтому они позвали и с угрозой запретили им, чтобы они не говорили больше об имени Ишуа. So their ultimate aim was to silence the apostles. Поэтому ихней целью было утихомирить апостолов. Okay, I think what they were trying to do was to use their position to frighten them. Я думаю, что они решили, они попытались используя свою позицию, напугать апостолов. Their fear was that more and more people would begin to understand that Yeshua was indeed the Messiah. Страх, который одолевал решением этим, это заключался в том, что больше и больше людей. And as far as they were concerned, понимание того, что Yeshua это не Мессия. And as far as they were concerned, that would mean that their influence and their power would diminish. И если мы посмотрим на эту ситуацию, возьмем их во внимание, то тогда сила Синедриона суда, она уменьшится. It's a little bit like what the Catholic Church did. Это что-то похоже на то, что однажды сделала католическая церковь. When they forbade the people to read the Bible. Людям читать Библию. Their object was, they said, only the priests can understand. И объяснением этого запрета было то, что только священники могут понять, so, что там написано. They were then free to teach whatever they wanted because nobody could control what they were teaching. И тогда это открыло им дорогу учить все, что они себе хотели, потому что никто не мог проконтролировать то, о чем училось. And that's why within the Catholic Church there are so many false teachings. Поэтому в католической церкви мы до сих пор видим множество лжеучений. Mm-hmm. They developed all sorts of ideas and things which have nothing to do with Scripture. Также много таких идей, которые присутствуют в этом учении, которые не имеют поддержки в Писании. Now, to be fair, I have to say this. Чтобы быть честным, я должен сказать это. Today, I know of many Catholics who are really believing in Yeshua. Я знаю много католиков сегодня, которые по-настоящему верующие в Иешуа. Yeah, I know a number of priests.
Я знаю определенное количество священников и епископов, who are really believers, которые действительно верующие. So God is working there also. И Господь также и среди них работает. There is a lot of problems still with the theology and doctrines, but много проблем существует с теологией и доктринами, но but people are still coming into faith. Но все равно люди обращаются в веру. Okay, so the fear of the Sanhedrin was that this would get worse. Итак, возвращаемся. They wanted to make sure. Синедрион боялся, что the message about Yeshua did not spread any further. Станет еще хуже, и они боялись, чтобы весть о Иешуа не распространилась. Больше не распространилось дальше. They couldn't undo what had happened. Они не могли уже предотвратить уже то, что случилось. But they really wanted to be sure that it didn't happen again. Но хотели быть уверенными, что это опять не повторится. So it says the decision they reached. Поэтому они пришли к такому решению. Was to threaten them. Решение, которое заключалось в том, чтобы напугать апостолов. Better not do this again. Лучше так больше не делать. Otherwise there'll be trouble. Иначе вот будет проблема. That was their attitude. Это было их отношением. То есть, да. So they issued that command in verse 18. They called the apostles back into the council room and gave them their decision. И призвали их и приказали им отнюдь не говорить и не учить об имени Иешуа. Okay, don't speak anymore in that name. Больше не говорите. Okay. How did Peter and John react to all of that? Итак, что же мы видим? Как же Петр и Иоанн отреагировали на это? Okay, verses 19-20. 19-20 стихи видим. Peter and John were not impressed. Петр и Иоанн, они не были впечатлены. Yeah? You just judge whether it is right in the sight of God to listen to you rather than God. As for us, we can't help talking about what we have actually seen and heard. Судите, справедливо ли перед Богом слушать вас больше, нежели Бога? Мы не можем не говорить того, что видели и слышали. Okay. The issue here for the apostles was very clear. Для апостолов здесь было все ясно. What is the right thing to do? Они понимали, что является правильным решением. In this case. В данном случае. Do we listen to the leaders? Слушать лидеров? Or to God? Или Бога больше слушать? This was basically what we call a rhetorical question. И фактически это то, что мы называем риторический вопрос. Okay. The answer is very clear. Ответ здесь четкий, ясный, понятный. In other words, it's not really a question at all, it's just another statement. Другими словами, это даже не вопрос, а еще одно утверждение. Of course. Конечно. One must always obey God rather than man. Любой человек должен слушаться больше Бога, чем людей. Okay, God calls us to be obedient to those who rule over us. Хорошо, Бог призывает нас быть послушными тем, кого Он поставит над нами. As long as it doesn't go specifically against something which He has commanded. Но до тех пор, пока люди как бы не идут против того, что нам Бог именно четко сказал. The apostles then, of course, spelled out what their commitment was going to be. И дальше апостолам сказали, какое их будет поручение, что они будут дальше делать. We can't do anything else but speak and tell of what we have seen. Они сказали, что мы ничего другого не можем делать, как только говорить о том, что мы видели и слышали. Remember what Yeshua said to them. Помните, что Иешуа им сказал? When the Holy Spirit comes upon you. Когда Дух Святой сойдет на вас. You will be my witnesses. Вы будете моими свидетелями. First
in Jerusalem. Во-первых, в Иерусалиме. And then further. И потом дальше. They knew that they were called to witness. Они знали, что они призваны свидетельствовать. To witness to the things that they had seen and heard. Свидетельствовать о том, что они слышали и видели. One of the main themes of the Book of Acts is this idea of becoming and being a witness. И одной из тем, которые мы видим в Евангелии, это проповедовать. Поэтому у них было только один выбор. They would do what God had told them to do. Они будут делать то, что им Бог сказал делать. They were not afraid они of не боялись Синедриона. Also because they knew that the Sanhedrin misused their authority. Также потому, что они понимали и знали, что Синедрион неправильно использовал свою власть. They wanted to keep everything in their own hands. В том, что они хотели все в своих руках держать. Они хотели быть контролируемыми теми людьми, которые контролируют. And we still have people like that today. И до сегодняшнего дня у нас есть тоже такие люди. The response then of the Sanhedrin to the answer of the apostles. Ответ Синедриона апостолам дальше читаем. They threatened them some more, but они finally let them go. Пригрозили им еще больше. They couldn't punish them because of the people. Отпустили их, потому что они не могли наказать их из-за людей. And then it's interesting. Из-за народа. И потом. Everyone was praising God. Потом интереснейшая вещь, потому что все прославляли Бога за то, что произошло. The glory was going to God. Вся слава шла Богу. People realized that God was doing something. Люди осознавали то, что Бог делает. So the Sanhedrin had no choice but to release the apostles, even if they didn't like it. Поэтому Синедрион не имел другого выбора, как только отпустить апостолов. Они попытались их пригрозить будущим наказанием, если они не послушаются. The first reason that they had to let them go was because, of course, they found nothing that they could punish them for. Первая причина, почему их отпустили, потому что действительно не нашли ничего, за что можно было бы наказать. No law had been broken. Ни одного закона не было нарушено. Only something very good had been done. Только нечто действительно хорошее было сделано. Second reason was because all men were glorifying God. Вторая причина была потому что все люди, они прославляли Бога. Again, the tense in the Greek is continuous. They kept on praising God. И потом, опять мы видим время, которое использовано в греческом слове, одно продолжительное время. Okay, the story was probably told again and again about what had happened in the temple. История, она как бы продолжительно рассказывалась опять и опять. История о том, что произошло. So the reaction would have been to continue to praise God for what had happened. И поэтому продолжалось идти слава Богу. Luke then goes on to give a further explanation of the miracle itself. Потом Лука дальше идет, чтобы объяснить чудо. Now, I've already told you this, but it's only actually at this point that it becomes clear. Я вам уже говорил, но только вот здесь, в этом стихе, ясно уже начинаем видеть. And he says, this happened to someone who had been crippled or had been born lame and was had been that way for over 40 years. Ага. То есть это случилось с тем человеком, который уже больше 40 лет не мог ходить. Okay, the significance of this miracle is that it stirred up opposition from the Jewish leaders for the first time. Величием этого чуда было то, что именно вот сам исцеленный, он стал перед Синедрионом, перед лидерами. Okay. It's the Sadducees, of course, here who are chiefly responsible. И перед саддукеями, в основном, которые там были саддукеи, которые были главенствующие. Okay, the difference, one of the differences between the Sadducees and the Pharisees
Одно из различий между саддукеями и фарисеями было в том, что саддукеи не верили в воскресение из мертвых. Но саддукеи не верили, фарисеи верили в воскресение. Paul later used that as an argument when he was being arrested. Павел использовал это как аргумент, когда его арестовали. Okay. Использовал как аргумент, чтобы выкрутить его. Okay, now we have Peter and John going back to the other disciples. Итак, мы видим Петра и Иоанна, которые возвращаются к остальным апостолам и рассказывают им о том, что случилось. This is the sixth and last division of this particular part. Это шестой пункт. And can be divided into two units. И его можно разделить на два блока. The what Peter and John told. Первое это то, что Петр и Иоанн рассказали. And then the prayer meeting that followed. И второй блок это молитвенное служение, которое. So it says in verse 23. Произошло после их рассказа. As soon as they were released, they went back to their friends and told them everything that had happened. То есть, когда их отпустили, они, да, 23 стих, они пришли к своим и пересказали все то, что им говорили первосвященники и старейшины. Okay, so they related to them what we've just been talking about the Sanhedrin. Да. So they told them. Они пересказали им все, что им сказали первосвященники и старейшины. The result of that report. We read in verses 24 to 30. И результатом ихнего рассказа мы можем было то, что произошло, то, что мы читаем в 24-25 стихе. Они же выслушавши, а вы видите. Just follow us together. Okay. The motivation for the prayer we find in verse 24. Мотивация к молитве мы находим в стихе 24. When they heard it, they raised their voices to God with singleness of heart, it says. Когда они услышали, они возвысили свой голос с единством сердца. Okay, all this threatening, all that happened, they brought it in prayer. Все, что произошло, они принесли в молитве. It's an example for us. Это является примером для нас. The response of believers should be to take all things in prayer to God. Ответ верующих как бы должен быть все принести перед Богом в молитве. Now let's look at the way they prayed. Давайте посмотрим то, каким образом они молились. They began emphasizing God as the God of creation. Они начали возвышать Бога или именно подчеркивать Его качество Творца. Master, they prayed. You make heaven, earth, and the sea, and everything in them. А владычествующие, владыка, они молились, Боже, сотворивший небо и землю. Okay. The Greek word used here is usually translated Lord. Греческое слово, которое здесь стоит, обычно переводится как Господь. Its sense is of the master-slave relationship. В том назначении отношения раба и господина. Okay, by using this phrase, they recognize God's authority. Используя это слово, эту фразу, они признают Божий авторитет и власть. God is the one who makes heaven and earth. Бог является тем, кто творит или делает небо и землю. Okay, they continue in verses 25 and 26. И дальше продолжается молитва в 25-26 стихе. And they use Psalm 2, verses 1 to 2 as a basis for this. И дальше они используют Псалом 2, 2. Yeah, Psalm 2, verses 1 to 2. Стихи с 1 по 2 как основу для молитвы в этих стихах. Okay, this is a form of using Scripture to help you in your prayer. Это как бы форма молитвы, когда мы используем Писание
в молитве. Okay. What we read in 25 and 26 is by the Ruach HaKodesh, through the mouth of our father David, your servant, you said, why did the mountains rage and the people devise useless plans? The kings of the earth took their stand, and the rulers assembled together against Adonai and against his Messiah. Ты устами отца нашего Давида, раба твоего, сказал Духом Святым, что метутся язычники и народы замышляют тщетно, восстали цари земные и князи собрались вместе на Господа и на Мессию Его. Okay, the introduction here shows how the Bible teaches the dual authorship of Scripture. Dual. There are two elements to the authorship of Scripture. There are two things involved. Man is involved and God is involved. Okay? Как бы вот с этих стихов мы видим использование как бы того, что Писание было написано и человеком, то есть устами Давида, но и то, что Бог это сказал Духом Святым, то есть Бог является автором того, что сказал. Okay. It says, what does it say here? Then you maybe understand what I'm talking about. Давайте еще раз посмотрим. It says, лучше поймем. It says it came by the Holy Spirit. Написано, что сказал Дух Святый. This is the divine author. Он является божественным автором этих слов. And then it goes on to say, by the mouth of David. И также одновременно сказано устами Давида. He was the human author. А Давид был автором человека. You understand how it works? Понимаете, как это работает? God speaks. And we speak it out. Бог говорит, и мы провозглашаем это. That gives a dual authorship. Dual, two. Dual. It means two. Да, это дает, это дает двойное как бы авторство. Okay. There are two elements involved, yeah. Okay. Два элемента используют. So we have the divine inspiration of the Holy Spirit, which David speaks out without. Okay, David could have got the divine inspiration, but if he didn't speak it out, then it would not have been available. Поэтому Давид, он как бы получил это от Духа Святого, но если бы он не провозгласил, не сказал, то оно бы не дошло до нас. So both elements are important. Поэтому God can give you a revelation. Важный. Бог может дать вам revelation. God can give you a revelation. Бог может дать вам откровение. Yeah. And you can hold it all to yourself. Но его можно, допустим, себе держать. Oh, wonderful. Какое классное откровение. But it will not accomplish what God wants it to accomplish if you don't. Но если мы его не скажем, то оно не сделает того, что Бог предназначил его. Okay. Хорошо. David wrote exactly what the Holy Spirit told him to. David написал в точности то, что сказал ему Дух Святой. Okay. The apostles referred to David here as our father. Апостолы обращаются, упоминая Давида как отца их, то есть говорят отец наш Давид. As being one of the forefathers from whom they were descended. То есть, как бы говоря о том, что он является одним из праотцов, чьими наследниками или потомками они являются. Okay. Они являются его потомками. So they refer to him as our father, but also as God's servant. То есть они обращаются к нему наш отец, но также и наш servant. God's servant. А, и также и Бог, Божий слуга. Yeah. Наш okay. отец, Божий слуга. Interpretation of Scripture is the literal plus application, which we talked about earlier. Мы уже литературно это как дословное пророчество. Literal plus. С плюсом. Дословное пророчество. The literal meaning of Psalm 2:1-2 refers to the Gentiles and the Gentile nations
who will come against God and against the Messiah. Здесь сказано, безусловно, что восстанут язычники, найдутся язычники и народы, замышляют тщетно против Мессии. Okay, you with me? During the campaign of Armageddon. Во время того, что будет происходить в Армагеддоне. But the application made here is to the Jewish leaders. Но то есть эти слова, это пророчество еще как бы относится к Армагеддону, к последним дням. Но используют их к еврейскому народу. Who have now spoken against God and against the Messiah. На данный момент сказали против Мессии, против Бога. Okay. In the Psalm, it's expressed in this way. В Псалме это вот таким вот образом выражено. Цари земли set themselves ready for battle. Подготовили себя к битве. So this would mean the Gentiles in the future will include kings. То есть это означает, что язычники в будущем будут иметь царей. But these Jewish leaders were not kings. Но, допустим, эти лидеры еврейского народа, они не были царями. But they did gather themselves together against the Messiah and against God and against his anointed. Но они собрались против Мессии и против его помазанных. This is the point of similarity. Это как бы здесь есть точка похожести или как. Схожести, точка сходства. Да. Yeah. Just as the Gentiles in Armageddon will come against the Lord and against his Messiah. То есть, пример, это так же само происходит, как и в будущем народы восстанут против Мессии и против. Okay, in the same way, these Jewish leaders have now come against the Lord and against his Messiah. Таким же образом на данный момент. В примере говорится о том, что и лидеры Израиля они выступили против Мессии. Okay, so what they're saying here is that you are doing exactly the same thing. That's why we can apply this text to you. То есть другими словами они говорят, вы делаете то же самое, и поэтому мы можем этот текст применить к вам. Okay. Хорошо. An application is made in verses 27 and 28. В стихах 27-28 мы видим применение. Okay. Let's just read. This has come true in the city since Herod and Pontius Pilate with Goyim and the peoples of Israel all assembled against your holy servant Yeshua, whom you made Messiah, to do what your power and your plan had already determined beforehand should happen. В этом городе собрались на святого сына твоего Иешуа, помазанного тобой. So this is their prayer. This is how they're praying. Okay. То есть это является их молитвой. То как они молятся. In relationship to the death of Yeshua. Чтобы сделать то, чему быть, чтобы быть предопределимым, рука твоя свет. Human responsibility. И в том, что произошло, была человеческая ответственность. And also divine responsibility. А также и божественная ответственность. Okay. Хорошо. The human responsibility included both Jews and Gentiles. Ответственность человеческая включала как евреев, так и неевреев. Yeshua was anointed for his ministry. Yeshua был помазан на служение. When he was baptized by John. Когда его крестил Иоанн. Okay. So that's why they refer to him as the anointed one. Поэтому к нему обращаются как к помазаннику, помазанный его называют. They first bring a Gentile
They also at this point bring out Gentile responsibility in the death of Yeshua. Но также и здесь мы видим и ответственность неевреев. Yeah. Herod Antipas. Здесь упоминается Ирод Антипа. And Pontius Pilate. Понтий Пилат. With the Gentiles. С язычниками. This included the Roman soldiers who were Gentiles. Здесь включены римские солдаты, которые были язычниками. Okay. Then they go on to bring out the Jewish responsibility. И потом они упоминают о ответственности еврейского народа, Израиля. By saying, and the peoples of Israel. Сказано, и народом израильским. Okay, so in this passage we begin to see the dual responsibility that there is, both Jews and Gentiles, for the death of the Son. Здесь мы видим ответственность как и неевреев, так и евреев за смерть Иисуса. But what we sometimes miss is that the fact that there is also a divine responsibility. Тот факт, что также в этом является в этом происшедшем факте то, что есть божественная ответственность. Actually, in the question of who killed Messiah, вопрос, кто убил Мессию, the answer is God. Ответ. In verse 28, it happened because of the counsel of God. God had planned it from the beginning. It was part of God's eternal plan. Okay? In the end, they issue a prayer request. И в конце у них молитвенная просьба. In verse 29 and 30 стихе. And they say, "So, Lord, take note of their threats and enable your slaves to speak your message with boldness. Stretch out your hand to heal and to do signs and miracles through the name of your holy servant Yeshua." Господь, воззри на их угрозы и дай твоим рабам смелость говорить слово твое. И когда ты простираешь руку твою на исцеление и на соделание знамений и чудес именем святого сына твоего Иешуа. Okay, in that prayer request there are three elements. В этой просьбе молитвенной мы видим три элемента. The first one is they say, God, look at the way they're threatening us. Первый момент. Господи, посмотри, как они нас устрашают. And their intent is that God intervene and help us. То есть, Боже, вмешайся, помоги нам. And they go on to pray secondly for boldness. Второе, они молятся смелости. Боже, дай нам смелость. They wanted to stand up for what they believed in. Чтобы мы могли стоять за то, что мы верим. They were asking God to strengthen them in that. Они просят, чтобы Бог укрепил их. Okay. So it's important that we understand. If we look at the prayers in the New Covenant Scriptures, если мы посмотрим на молитвы в Новом Завете, Писание, help us with our own praying. Это может помочь нам с нашими собственными молитвами. Okay. So they wanted boldness. The third thing that they asked for, они просили смелости. И третья вещь, что они просили, that the message that they are going to bring would be confirmed by signs and wonders. Чтобы то послание, которое они будут нести людям, оно было подтверждено чудесами и знамениями. And specifically that they would be healed. И особенно, чтобы были исцеления. Yeah? Do we pray that way? Молимся ли мы таким образом? God, give me boldness to witness for you and let somebody be healed. Господи, дай мне смелости свидетельствовать тебе и позволь, чтобы кто-нибудь сделал чудо, сделай. We are so meek. Сделай чудо.
Sometimes like little pussy cats. Маленькие котеночки. Sound familiar? Instead of being the lion. Вместо того, чтобы быть львами. God, move. О, ты снова двигайся силой. God, do wonders. Боже, делай знамения. And while they were doing this, и пока они молились таким образом, they were praying for a continuous ability to perform the miracles of healing. Они просили или молились о постоянной возможности совершать чудес с целью. That the message that they would be bringing. Цели того, чтобы послание, которое они несут, would be seen as authentic. True. Чтобы послание, которое они несут, было подтверждено, что оно действительно является правдой, истиной. Think of it this way. When you take, when sometimes you need a legal document. Иногда вам нужен, допустим, документ. Yeah, and you have to prove that that is a legal document. И вам нужно доказать именно, что это легальный документ. Yeah, so you go somewhere to an official, and they put a stamp on it. И вы идете к нотариусу, и он заверяет. Yeah, to show that it's authentic, to show that it's true. Yeah. Чтобы показать легитимность или правдивость этого документа. That's the meaning here. Okay, that is the meaning here. Yeah. Вот такое значение. They're praying that there would be miracles. Они молились, чтобы были чудеса, знамения. And it would be, as it were, the stamp of approval of the Holy Spirit. Эти чудеса, знамения были как бы печаткой доказательства. Saying this is real. Okay. Подтверждают то, о чем они говорят словами, что это действительно. But they're praying that that would be a continuous process. И они молились о том, чтобы это было постоянным продолжительным процессом. And God answered their prayer. И Бог отвечал на их молитву. Yeah. While they were praying. Когда они молились. Place where they gathered was shaken. Это место, где они были собраны, тряслось. And they were filled with the Holy Spirit. И они исполнились Духа Святого. And they spoke with boldness. И они говорили слово Божие с дерзновением. God answered their prayer with a sign. Бог ответил их на их молитву и показал, что он действительно Господом, что он слышал их. The results of this were threefold. Этого было три. Threefold. Three. А три пункта. Yeah. They were filled with the Holy Spirit. Наполнены Духом Святым. Yeah. But when they already filled. Yes. Были ли они уже исполнены Духом Святым до этого? Why does it say here they were filled with the Holy Spirit? Тогда почему здесь опять сказано исполнить? Обозание. Anointing. Word. Courage. Boldness. Yeah. Refresh. No. It's because it's a continual process. Потому что здесь сказано исполнить, потому что это является продолжительным процессом. God will fill you with the Holy Spirit. Бог будет наполнять вас Духом Святым. With the purpose that that pours out of you. С целью для того, чтобы это истекало из вас. To reach others. So you've lost something. Как будто бы вы что-то потеряли. It's like this cup. Это как будто это кружка. I drink out of it, some of it's gone. Я немножко выпил. When it's empty. I pour some more water. Я когда выпиваю, она становится пустой, я потом наливаю еще. What should be happening? То есть таким образом. This continual process of being filled with the Holy Spirit. То есть это является продолжительным процессом, постоянным процессом. If I drink all of the water out of this and don't put any back in. Выпью всю воду отсюда и не налью туда, то он будет пустым. And when you minister, when you do things for God, служите для Бога,
You use up some of what God has given you. Используйте кое-что из того, что Бог дал. И это нужно восстанавливать. So they were filled with the Holy Spirit. Поэтому они были наполнены. And then they were filled again. Потом еще раз. And then they were filled again. And then потом еще раз. Okay. Хорошо. Okay, that was the first. Итак, it meant that they were under the Spirit's control. Okay, it meant that they were under the Spirit's control. Mm-hmm. I just had a little bit to do. Это были люди, которые, в общем, ими руководил Дух Святой. Okay, they asked for boldness, God was going to give it to them. То есть, если они попросили смелости, Бог им собирался ее дать. That was the second thing that happened. Вторая вещь, то, что произошла, это смелость. Now their request was being answered. И пришел ответ на их просьбу. И они продолжали говорить Слово Божие. And further, со смелостью. The third one, they were empowered to continue their witnessing in spite of the opposition of the Sanhedrin. И они получили вдохновение от Бога продолжать говорить о Иешуа, несмотря на угрозы Синедриона. Okay, we finished. Мы закончили. Thank you.